Ми зараз на місці, куди 9 листопада торік влучив снаряд російської армії і Одеська міська рада на найближчі сесії планує додаткове виділення коштів, аби люди змогли відновити свої оселі. Тут працюють ремонтники, відбуваються якісь роботи. Давайте дізнаємося, що люди вже відремонтували. Пострадало більше 200 квартир. Вот ну, в данном случае в первом и во втором корпусе, но также пострадали и места общего пользования. Пострадали именно лестничные марши вот в двух парадных очень сильно. И пострадала стена, вот в данном случае торцевая стена в первом корпусе. Так как она задействует и внутриквартирные помещения, и общедомовые, то есть в данном случае там лестница находится, то Управляющей компанией вместе со строительными компаниями была создана экспертная оценка, произведена, и на основании этой экспертной оценки были поданы документы на ЕВ-восстановление. Okay. В результате взрывной волны э, были выбиты как внутренние двери. Ну, так и наружные двери. Наружные двери вообще очень сильно пострадали, вы можете видеть, да? То есть их повыгибало. Но вот здесь бухая кладовка, мы с вами видим, которая принадлежит собственникам, и взрывная волна была такой силой, что как будто бы двери были выбиты изнутри. И вот мы можем видеть, да? То есть металлическая дверь, как ее согнула. Тоже касается оконных проемов, которые пострадали в очень, ну, я, как я назвал, да, более 200 квартир, то городские власти вместе с райадминистрацией Хаджибейского района провели в очень сжатые сроки анализ того, что пострадало, и людям было выплачено компенсация. Чи подавали вы заяву на відновлення помешкання? Да, подавала в дію. Ну, мені там написали ось недавно, відповіли, що відмовлено вашому проханню. Говорю, а чому, не жай, не знаю. У мене всі вікна і балкони все було вибите. В якому поверсі ви живете? В поверсі ось, ось сюди видно. Ось якраз мої вікна. Вони вибули, всі повністю вилетіли. Ми самі встановили своїми силами, бо мені нема де жити. Взяли кредити, а так і не знав, як мені хто допоможе. Буквально на позапрошлой неделе были у нас представители из городских властей, и они сказали, что они выплатили более 200 квартир людям по городской программе. И на данный момент людям, которые подавались по Е-восстановлению, пришел отказ. Этот отказ связан с тем, что 381 приказ регламентирует вначале общие домовые системы и только потом квартиры.